Всем привет, меня зовут Михаил, я представляю профессиональный отделочный бригады группы «Босфор». Мы занимаемся ремонтом, отделкой помещений в городе Барнаул. Итак, сегодня мы уже снимаем второй объект, скажем так. Вообще здесь не планировалось никаких съемок, но решили показать. В общем, эта квартира стоит у нас уже довольно давно, мы ее сделали. Единственное, что нет заказчиков, то есть они собираются приехать через какое-то время. Делаем все это дистанционно, в городе они были пару раз за весь период, пока здесь шел ремонт. Основное общение у нас проходило через WhatsApp. Итак, мы сюда зашли сделать, как всегда, ванную комнату. Значит, квартира делалась для студентов, это 31 квадрат по полу. Значит, посмотрим ванну, какая она здесь получилась. Значит, вот наша ванна. Размер ее 1,80 м на 1,80 м. Скажем так, это очередной бюджетный проект. Надо было сделать недорого, и надо было сделать качественно. Ну и, соответственно, чтобы это все красиво смотрелось. Итак, что здесь такого интересного? Да, в принципе, ничего. Таких ванн за год мы делаем, наверное, штук 20. Поэтому здесь стандартный набор. Стены отштукатурили, очистили, поставили короб. Вот этот полотенцесушитель уже был с вот этими ужасными кранами. Поэтому это все осталось, как всегда, как есть. То есть заказчики не хотят, повторю, уже это все переделывать. Поэтому мастера местные делали вот эти вот вода, делали новые стояки из полипропилена. То есть мы только заново запитались, поставили крючок, унитаз остался, который был. Привезли нам новую раковину. Она очень удобная, несмотря на то, что сама по себе она очень не широкая, точнее даже сказал узкая. Но у нее есть один большой плюс, она довольно глубокая, поэтому когда вы умываетесь, кстати, очень интересное решение. Если у вас мало места, берите глубокое, тогда брызги не будут лететь во все стороны. Установили смеситель, уложили везде кафель, подобного рода декор. Это всегда у нас на всех объектах, сколько бы мы ни боролись с заказчиками и говорили, что вот этого не надо, все равно его хоть в небольшом количестве, но вставляют. Дальше, что поставили ванну акриловую, смеситель, сделали новую разводку, короба, все трубы в штробе у нас, насколько это было возможно. Здесь какой был нюанс? Сам тройник канализационный, он чугунный, и он стоял очень высоко. Поэтому в нашем случае нам пришлось поднять экран где-то на 3 сантиметра выше того, что он обычно у нас стоит. Повторю, причина довольно проста. Слив был очень высоко. И даже сделав минимальный уклон, нам пришлось вот таким образом сделать ванну. Значит, что еще? Ну, здесь в основном это стандартный набор, то есть у нас выключатель на вытяжку, еще один выключатель сделан для того, чтобы в последующем здесь заказчик установил какую-то подсветку. Ну, на ванне, наверное, все просто. Соответственно, мы поставили дверь, еще одну дверь. В общем, когда мы сделали, скажем так, ванну, заказчик пожелал, чтобы мы доделали этот проект. В каком плане? Все, он собирался отдельно сам поклеить обои, постелить ламинат. То есть, вот такого образа. Но в последующем пришлось нам добавить несколько розеток. Соответственно, и на кухне тоже. Фактически электрику мы здесь перебрали заново, то есть от того, что было, некоторые раскладки мы просто грохнули, убрали их на потолок и заново разделили. По крайней мере, в кухне это точно. То есть у нас здесь будет вытяжка, рабочая зона, здесь будет стоять водонагреватель проточный, еще одна у нас розетка пойдет на стиральную машинку, на холодильник, и внизу у нас силовая на плиту. В остальном здесь все довольно типично, стены кривые, косые, но опять же заказчик пожелал, чтобы мы, в общем, заказчик выразился, чтобы мы вели здесь работу без особого энтузиазма, поэтому стены были местами только протянуты, даже не протянуты, подшпаклеваны, то есть они настолько косые, что здесь невозможно от каких-то плоскостей плясать, то есть либо бугры, либо провалы. И если тянешь в одном месте, получается бугор в другом. В общем, вот такого рода песня.
Ну, конечно, результат вот такой, наверное, для большинства людей это вполне достаточно в таком плане, чтобы в конечном итоге получить вполне достойный ремонт. Но, повторю, это делается для студента, поэтому я думаю, здесь более чем достаточно для одного человека. Значит, следующее, что мы положили, повторю, уже ламинат, двери были установлены в самом конце, натянули потолок натяжной, сделали. Что еще? Здесь был дверной проем, кстати, все двери старые мы демонтировали. Вот этот дверной проем мы выводили заново, то есть делали плоскость, даже не уровень, чтобы это все как-то смотрелось. Что еще хотелось бы показать? Значит, прибыли плинтуса. Был один нюанс. В общем, нам привезли обои вот подобного рода. И нашему мастеру Андрею пришлось изрядно попотеть, когда он вырезал вот эти вот рельефы. То есть это все было вырезано абсолютно вручную. В общем, он здесь потратил уйму времени на эту вещь. И, соответственно, у нас подобного рода две полосы было сделано на другой стене. Ну вот, пожалуй, все. Что еще? Значит, делали мы это неспешно, повторю, потому что, как всегда, аппетит приходит во время еды, поэтому мы делали сначала ванну, потом стены, потом электрику, потом обои, потом ламинат и, соответственно, натяжной потолок. То есть, если бы это все было сразу, все было бы гораздо проще, гораздо быстрее. Но заказчик не торопится, к сентябрю здесь студенту заезжать, поэтому времени у него еще есть. Также мы покрасили батареи, подоконники из ДВП, мы их заново отшпаклевали и покрасили краской. Соответственно, то же самое мы сделали и с откосом. Пожалуй, все. Вот эти вот виды работ, сразу скажу по сумме, у нас вышли 90 тысяч рублей, 31 квадрат, можете сами посчитать, сколько это было за квадратный метр по полу. Сюда вошли все абсолютно работы, плюс натяжной потолок, новая ванна. Наверное, если будет возможность, в видео я добавлю фотографии, когда мы сюда зашли, в каком состоянии была ванная. Здесь квартира была на сдаче, жили квартиросъемщики, то есть, сами понимаете, к чему это привело. И еще кое-что. Значит, помимо всего прочего, в эту сумму прошел также и подъем, и вынос мусора. Но один нюанс, это 6-й этаж, и лифта здесь нет. То есть изначально это планировалась 5-этажка, но потом все как всегда, достроили еще один этаж сверху, и получилось, что 6 этажей без лифта очень тяжело, даже инструмент заносить, не говоря уже о том, что это все приходится поднимать вручную и спускать, а с материала было поднято. В общем, мусора мы вынесли, было сделано в районе 50 ходок. Ну, про подъем материала я уже не говорю, там тоже очень много всего подняли сюда. На этом все. Значит, кому-то, наверное, будет опять же интересно. Хотелось бы, конечно, еще рассказать о сумме, которую заказчик на материал потратил. Но я, к сожалению, не подсчитал, поэтому, наверное, это останется тайной. Я надеюсь, кому-то видео понравилось. Если кто-то захочет поинтересоваться или увидеть другие наши работы, можете смотреть другие наши видео. Периодически мы выкладываем, если что-то более-менее интересное, как нам кажется. Ну, либо вот как сейчас, повторю, мы заехали просто на объект, забрать пару вещей, которые у нас здесь остались, ну и решили заснять, потому что это очень типичные, очень показательные проекты. Как говорится, это бюджет, точнее сегмент, которым мы работаем, это бюджет и бюджет плюс. На этом все. До новых встреч!